кто подкрепляет, кто дает силы, кто стоит за тем, чтобы финансировать, поддерживать, давать жизни всем этим всадникам апокалипсиса, имя которым сам сатана, ложные учения, всевозможные наполняющие планету, война, тот голод, эпидемии, которые происходят. Сегодня люди в страхе живут, там всадники, там антихрист, там или еще кто-то. Но у меня есть вопрос другой из этого всего. А зачем тогда пришел Иисус на землю? А зачем Иисус, например, говорит, я видел, как сатана рехнулся, говорит, с неба на землю. И он говорит, и я вам даю власть наступать на всю вражью силу, и ничто не повредит вам. Иисус, зачем ты снимаешь эти печати? О, Иисус, зачем ты послал этих всадников? Я тебе кое-что хочу сказать. Это делает не Иисус, это делают люди, а в частности это делают плотские верующие, которые предали Бога, которые обиделись, которые возгордились, которые пренебрегли Слово. То есть Иисус, когда пришел, он вернул человеку позицию, которую потерял Адам и Ева. И часто, когда говорит, ну что случилось с там, И многие люди, знаешь, они на такой позиции стоят. Бог виноват. Знаешь, когда что-то случается, кто виноват? Бог, человек не виноват, дьявол не виноват, смерть не виновата, ад не виноват, никакие всадники, никакие кони, никто не виноват, правильно? Кто виноват? Бог! Но так ли это? прежде всего человек, он сдал свои позиции. То есть Адам и Ева сдали свои позиции. Знаешь, привыкли говорить, дьявол обольстил Еву. Ну, знаешь, оно так, но совсем не так, потому что вначале не обольстил. Он ей сказал, Ева ему ответила. Понятно, что не так, как ты говоришь. Но дальше пошел диалог, который очень часто происходит в жизни. И что дьявол сказал? Он говорит, слушай, Ева, ну, какой тебе смысл ходить в эту церковь? Есть другие церкви, знаешь, есть более духовные проповедники, есть вообще может не обязательно в церковь ходить. Если ты начнешь кушать эту пищу, если ты начнешь сообщаться с кем-то другим, то ты станешь тогда, как Бог. Там, где ты находишься, это религиозно и очень ограничено. Так много знаний. Так много духовного в мире, так много духовных личностей, так много откровений, так много разных проповедников, там, правильных, неправильных, это значение не имеет. Они о таких высотах говорят, что Библия, она очень такая серенькая получается, Слово Божие серенькое. То есть, по большому счету, что он предложил Еве? Он не сказал ей просто, знаешь, перестань быть духовной он ей предложил духовность высшего уровня. Знаешь, и часто с людьми, с которыми разговариваешь, и они говорят, я там с церкви ушел, она не нужна, я теперь напрямую с Богом, у меня такая духовность. Знаешь, в Библии написано, что предатель, он не может быть духовным. Это не Дух Божий предательство, потому что Бог верный. Ты знаешь, пятый всадник, когда он грядет, что там написано? Верный. Верный. И истинный его имя. Скажи, а все ли мы верные в церкви, в дружбе, в служении, которое доверено к Богу, в семье, во всех отношениях? Мы же представляем Иисуса. Иисус он верный и истинный. Какую позицию занимаем мы? Знаешь, часто мы привыкли, мы говорим, ну, где-то дьявол обольстил, и Ева не смогла ему парировать, отвечать по слову. Прежде чем Ева нарушила слово, знаешь, что прежде всего произошло? Они потеряли любовь к Богу и к ближнему. Потому что он и Бог, и ближний, потому что он приходил в прохладу дня, чтобы провести с ним время, пообщаться. Представляете, какие отношения, какая близость. То есть первое, что они приступили, это любовь. И Иисус говорит, вы не можете ко мне прийти, если не придете к Отцу. Потому что прежде в твоей жизни должно действительно произойти покаяние. Крещение покаяния". Приходят к Иоанну креститься. И Иоанн говорит, вы порождение Ехидины. То есть сотворите достойный плод покаяния. О, как же мне креститься в отца? И она говорит, без плода нельзя, должен быть достойный плод покаяния. И люди говорят, а как это, что должно? Говорит, ну, например, если у тебя там две одежды, а есть человек неимущий, дай ему одежду. Если у тебя есть еда, а человек там неимущий, умирает с голоду, дай ему еду. Власти, которые были, они говорят, а что нам делать? Он говорит, не берите больше, чем положено. Есть какие-то законы, есть какие-то стандарты. Воины говорят, а что нам нужно делать? Он говорит, не обижайте людей, не клевещите на людей. Довольствуйтесь тем жалованием, которое есть. Это первый шаг христианства – покаяние. И когда в твоей жизни произошло покаяние, ты начинаешь любить Бога, начинаешь любить ближнего, тогда твое сердце чисто, и ты тогда принимаешь Слово Божье. Так как действительно в их жизни произошла проблема с любовью. Они предали Бога. Они предали любовь. Поэтому второе, что они предали, Слово. И третье, тогда, в их жизнь пришла смерть, потому что от них отошел тогда Дух Божий. Они духовно стали мертвы. Это являются начатки христианства. Креститесь в Отца. В Сына, в Иисуса, Его Слова и в Духа Святого. Чем это отличается от того, что произошло у Евы? И кто отдал эту позицию? Бог, дьявол или человек? И от человека на самом деле зависит, куда он будет приближаться. Противостаньте дьяволу и приблизьтесь к Богу, и все станет на свои места. И что после этого приходит? Приходит Бог в церковь. Он говорит, Адам, ты где? Можно много имен перечислять, тех людей, которые были в церкви, которые были в Божьем раю, потому что церковь – это дом Божий. Он пришел, а их нету, они прячутся. Что происходит, когда у человека проблемы с Духом Божиим? Что происходит, когда у человека проблемы с любовью? Он начинает избегать Бога, он начинает избегать Дом Божий, рай. В его жизни начинает работать что? Обида, клевета, когда все-таки у Бога произошел диалог, они начали клеветать на Бога, друг на друга, на змея, на Адама, на Еву, то есть кого угодно, но только не фокус на том, на себе. Знаешь, часто люди говорят, о, я пошел, нашел себе более кого-то духовного, ну так они оправдывают то есть предательство, так они оправдывают то, что у них любви нет, так они оправдывают, что они не поступают по слову. Я пошел, нашел какую-то другую церковь, она меня устраивает, или другого проповедника, или каких-то духовных людей нашел, каких-то, говоришь, ну, например, этот человек он не соответствует Писанию. Он с Богом ничего общего не имеет, потому что есть стандарты верующего человека, есть стандарты церкви, есть стандарты служителя. И этот человек, или эта церковь, или эти верующие, или кто, они не соответствуют. Но я в Бога верю, это будет их проблема, ко мне это значение не имеет. Послушай, пришел Бог, Адам, ты где? Я не виноват, Ева виновата. Ева, ты где? Я не виновата, змей виноват. Бог говорит, хорошо, кого Бог наказал? Всех. Когда люди предстанут перед Богом, как вы думаете, что-то будет происходить по-другому или будет точно такая же картина и точно так же все будет взвешиваться? Поэтому Бог, на примере Адама и Евы, показал, знаете, так многогранно, так широко эту картину, так сочно, так открыто, так откровенно. Бог показывает саму картину рая. Поэтому если в жизни есть предательство, если в жизни есть то, что было в жизни Адама, Евы, да, то, что было в жизни змея и так далее, не получится, он виноват. А это тот пастырь виноват, куда я там пошел. Или тот духовный человек, или кто-то, или жена виновата, или еще кто-то. Пострадали, проклятие пришло в жизнь всех. И змея, и Адама, и Евы. Аминь. Иисус приходит, ученикам говорит, идите наступайте на всю силу вражду. А говорит, врата ада не одолеют церковь. О, четвертый всадник! И смерть, и ад. Как же, ой, как страшно! А Иисус сказал, что он... ад не одолеет церковь. Проблема всех этих всадников и всех бед то, что люди, они дальше живут безбожной жизнью в том числе и верующие люди. Они только прикрываются. Они точно такие же духовные и ищут такой же духовности, как Адам и Ева. Напрямую с Богом. Не меньше им надо, понимаете? Мой пастырь только Иисус. Вот это и дает позицию, вот это и дает власть всем этим всадникам. Лукавому, воинам, мамоне, Смерти, аду. Кто дал им власть, скажите, пожалуйста? Бог? Иисус дал им власть? Нет, Иисус открыл печати, чтобы показать, что будет. Но то, что происходит, ответственность на людях. Те, которые не хотят принимать Бога, и те, которые познали Бога, но предали Бога, как Иуда, как Адам, как Ева, начали искать чего-то другого. И Иисус сказал, что есть вообще два пути. Один широкий, один узкий. Знаешь почему один узкий, другой широкий? Потому что узкий, там один всадник. А там, где широкий? Конница. И вопрос, ты по какому пути следуешь? Кто влияет на твою жизнь? Чью волю ты исполняешь? Вот это является корневым вопросом на самом деле, корнем, кому мы на самом деле служим: наши эмоции, наши чувства, наши поступки, наш язык, наше время, все, что чем мы владеем и все, что у нас есть. Кому мы служим? На широком пути стоим или нет? Потому что если ты реально посмотришь, ты увидишь, что в принципе эти четыре Садника, да, они охватывают все сферы жизни. Первый это лукавый, лжец. Второй это война. Ты знаешь, если ты забьешь, сколько войн прошло там в 20-м столетии, в 19-м, ты ахнешь. И это не прекращается, это возрастает. Просто ужас. Открой глаза, посмотри, сколько происходит насилия вообще. Посмотреть для чего деньги используются, а как человек действительно он реально отдает свою жизнь за что. Многие вещи, многих людей можно просто купить, просто вопрос цены. Это тоже всадник, всадник смерти тоже. Поэтому нам нужно понять нашей жизнью, какому мы всаднику стелим дорогу. За кем мы идем? Чья мы гвардия? В любом случае мы находимся в чьей-то воле. Вопрос, нам нужно разобраться, в чьей воле мы находимся. А в воле верного и истинного, в воле Отца Небесного, в любви Божьей, или в воле других всадников. Потому что выбор — жизнь или смерть. Выбор ⁇ рай или ад. И этот выбор остается у кого? У всех нас. Этот выбор, на самом деле, делаем мы. О, Бог там определит. Люди говорят, вот есть одна судьба и все. Нет. Если примешь от дьявола, одна судьба. Если примешь от Бога, другая судьба. Так как же она одна? Да, Бог знает наперед, Он знает, какое решение мы примем. Это знание Бога, но то Он и Бог, Он альфа и мега. Но мы делаем выбор, чью судьбу, чью волю мы примем. Волю дьявола и судьбу дьявола, что Он пришел украсть, убить и погубить. Или волю Божью. Будем помышлять просто о земном. О чреве, о сраме, как Павел писал. Или будем помышлять о горнем, как Иисус говорил, да? Аллилуйя. Да благословит вас Господь. одного звідки немає шляху назад. Ісус був розіп'ятий, Свідчення і кров'ю Христа. Вірний Бог, мене рятують, слово та кров від ворога, могла я тільки